Вечер добрый, коротенькое видео. Сижу, отвечаю на вопросы предыдущего небольшого ролика. Вот такая у нас пляжно-походная романтика. Времени где-то 9:30. Попили чайку, перекусили. Вода теплая в море вообще. Так что завтра будет видео. Сейчас это постараюсь еще залить. Что-то интернет совсем такой не очень. Так что до утра. До утра. Желаю всем всяческих благ. Берите палатки с собой. Сверчок у меня здесь. Берите палатки с собой. Самое необходимое. И встречайте рассветы на берегу моря. Это так здорово. В тишине, когда волны плещутся о берег. Свежий ветер. Такой теплый. Блин, вообще пипец, конечно. Давайте посмотрим ночное море. Вернее, послушаем. Как жаль, что все это с собой не увезешь. Поэтому, наверное, какие-то воспоминания, эмоции скорее нужны. Они еще надолго как-то остаются в памяти. Вот. Ну и фотографии, конечно, с видосами. А так, обыденность по приезду, конечно, съедает. Работа, дом, ну, все это череда дней. И все опять живут надеждой вырваться в жизнь, которая называется отпуск. Формула отпуска, наверное, такова. Хорошо бы, конечно, если это было. 3 месяца работаешь, 2 месяца отдыхаешь. Согласитесь, это просто замечательно. Если еще этот отпуск хорошо оплачивается. Вот у меня костер уже прогорает, нам больше и не нужно. Сверчок у меня здесь веселый. В общем, всем пока, до утра.